состав Наполи. Де Санктис в воротах Ромы. Олибас 25 Тарасидис 35 Янгам Бива 2 Манолос 44-й, Кейта 20-й, Ненгулан 4-й, Пьянич 15-й, Флоренц 20 Положение вне игры. И Гонсал и открывает открывают счет. Наполи здорово начинает эту встречу с большим преимуществом. И результатом этого преимущества становится быстрый забитый гол. 1-0 Наполи впереди не успели мы даже закончить составом Ромы. Тотти 10 номер, Жеревиню 27-й, Руди Гарсия, главный тренер Ромы, Талия главный арбитр сегодняшнего матча. Есть проблемы Ромы в защите, все никак не сыграет Гарсия центром обороны, таким, который был бы стабилен и постоянен. Игроки в этой паре меняются. Гонсал здорово сыграл. В момент передачи он не был в положении вне игры. Сейчас как раз не хватило Манолосу и э, Мапу, центральному защитнику. Центральному защитнику. Выясняется, что у них все так у них хорошо и проблемы по ходу сезона могут возникнуть. Заковырялся на Ангулан, судья стоял рядом, штраф не дал, положения в игры нет. И все-таки кто коснулся мяча? Калифон, да, восьмой мяч в сезоне. Хосе Калифон. Состав Наполи. Де Сантис в воротах Ромы. Олибас 25-й, Тарасидис 35-й. Янгам Бива второй, Манолос 44-й, Кейта 20-й, Нэнгулан 4 Пьянич 15-й, Флоренци Положение вне игры, и Гонсал и Гуаин открывают счет. Наполи здорово начинают эту встречу с большим преимуществом. И результатом этого преимущества становится быстрый забитый гол. 1-0, Наполи впереди. Не успели мы даже закончить составом Ромы. Тотти 10 -й номер. Жирвинью 27-й. Руди Гарсия, главный тренер Ро, Ромы. Толио главный агритр сегодняшнего матча. А, есть проблемы Ромы в защите, все никак не а, сыграет Гарсия. Центром обороны таким, который был бы стабилен и постоянен. Игроки в этой паре меняются. Гонсалос здорово сыграл. В момент передачи он не был в положении вне игры. Сейчас как раз не хватило Манолосу и а, Мапу.